Добро пожаловать на пятый день Intel Extreme Masters. В этот раз со мной Diamond, лесник нашей команды. Diamond, тебя многие признают одним из самых инновационных джанглеров. Откуда ты вообще черпаешь идеи для выбора новых героев? Или как ты пришел к тому, что стоит контрджанглить? На самом деле, идея новых лесников и тому подобное я в основном черпаю просто, когда происходит какое-то изменение либо в патче, либо в самой игре в мете. Я просто просматриваю список всех героев, думаю о каждом, как он может проявить себя в лесу, примерно представляю его возможности. Если он мне кажется достаточно хорошим на этой роли, я его пробую. Если он проходит проверки, я им играю. Порой некоторые лесники, которым я начал играть, появляются из соло-ранкедов. Увижу, какой-нибудь человек очень сильно на них играет, тащит, ворую просто его идею, улучшаю и играю. А каким образом ты именно тестируешь? Ты пытаешься играть с разными рунами, мастерис, или ты все-таки больше упор делаешь на тренировки с командой? В основном все тестируется в соло-ранкедах, но с командой тоже очень важная часть, как этот лесник может выполнять роль, скажем, помощи команде, как он может гангать разные линии, как он может забирать драконов, насколько безопасно он может ходить по незаварженному лесу, насколько безопасно он может вардить вражеский, может ли он инвейдить, как-то быстро забрать баф и так далее. Ну вот недавно ты, скажем так, сделал модными двух героев, это Nasus и Volibear. Когда такое происходит, считаешь ли ты, что у тебя есть преимущество как для первооткрывателя, когда эти герои берут против вашей команды? Не всегда, но в большинстве случаев, вот так как получилось с Nasus и Volibear, да, я имею некоторое преимущество перед игроками, которые берут их после меня, потому что пока что, насколько я встречал игроков, никто ничего нового на них не привносит, и я знаю все возможности этих героев и знаю, как против них бороться. А у тебя на первом матче ЛКС против ЕГЭ была попытка использовать Удира. Заключалась ли задумка в том, чтобы забрать раннего Нашора, то есть дракона, или были какие-то еще цели? Удир в тот момент был очень сильным джанглером, одним из лучших на самом деле, потому что тогда еще не было ни Volibear, ни Nasus, потому что они были достаточно слабы. Ну, Volibear еще был более-менее, но Nasus нет. Удир очень танковый пик. Он тогда получил баф на 4% его пассивки армора Magic Resist. Помимо того, что он мог забрать раннего дракона, он очень хорошо проявлял себя в тимфайтах как танк. Но не пошло. А чего именно не хватило этому герою, чтобы он стал частым пиком у вашей команды? Того, что появились Nasus и Volibear. На этом турнире, на Intel Extreme Masters, многие команды часто используют таких героев, как Скарнер, Джарван, Шен, Ви. Что ты думаешь вообще об этих героях и почему вы не использовали их на этом турнире? Думаю, что все, кроме Ви, достаточно слабые джанглеры. Может, только Шен достоин какой-то роли в лесу. Но поскольку он намного сильнее на топе, его не имеет смысла брать в лес. И только если ты не умеешь играть на остальных имбалансных лесниках, ты можешь брать Шена в лес. Скарнер абсолютно бесполезный пик. В общем-то, все. Дариан сказал в своем интервью, что за баны отвечаешь ты и Алекс. Почему у вас так сложилось? Следите ли вы больше за другими командами или на то есть другие причины? В основном просто мы с Алексом всегда просматриваем историю игр наших противников, историю их соло-ранкедов, тим-ранкедов, получаем откуда-то информацию извне, и после этого уже думаем, в принципе, вместе с ним о том, кого лучше банить и кого оставить. А была ли на этом турнире команда, которая смогла тебя чем-либо удивить? Или, скажем, победы команды оставались ценой ошибок их соперников? Фросты вполне смогли меня удивить. Я не знал, что их джанглер способен играть на Ксене. Но это не столь важно. А что по поводу MVP? Огласили 6 игроков, 5 из них корейцев. Это, так, с вашего позволения, Starlast, Flame,
Вунг Шай, Рейвен и также игрок команды Nexus Overpow. Дал бы ли ты MVP кому-то из них, или ты бы выставил свою собственную кандидатуру? Я бы дал MVP Шаю, потому что он по факту лучше всех отыграл этот турнир. Он не совершает как таковых ошибок, отлично играет на самых имбалансных чемпионов данного патча и меты. Он заслуживает этого. Ну, у вас сейчас довольно-таки напряженный график. Как у тебя получается с ним справляться, когда у вас имеется буквально там несколько дней в неделю, которые вы проводите дома, да и то большая часть из них уходит на тренировки? Справляться получается достаточно трудно, очень сильно устаешь, конечно. Но, в принципе, привыкаешь к такому режиму, и уже даже когда тебе приходится лететь после того, как ты не спал там 24 часа, ничего страшного. Поспишь там, перебьешься сном час, потом еще 2, потом еще 1,5, и нормально. Так, у вас предстоит следующая поездка в Даллас буквально через неделю. Что ты знаешь о командах, против которых вы будете играть? Знаю, что там есть достаточно сильные команды из Америки. Нам будет с кем сравнить, наконец-то, скилл Европы и Америки. Наконец-то мы узнаем, не бесполезно ли провели последние полгода американские команды и научились ли чему-нибудь. Но я уверен, что в финале будут Qatar All-Star, потому что это самая сильная команда Азии. Это самая древняя команда. И, пожалуй, ей никакие американцы не смогут составить конкуренции. Надеюсь, мы встретим их в финале и покажем достойную игру. Я тоже на это надеюсь. Ну, что бы ты хотел сказать напоследок своим друзьям, болельщикам, может, семье? Я бы хотел поблагодарить наших спонсоров за то, что один есть. Хотел бы поблагодарить Pringles за их прекрасную вкусную продукцию. Хотел бы сказать спасибо всем родственникам и близким, которые за меня болеют и поддерживают. Спасибо, что посмотрели это интервью. Увидимся с вами в Далласе.